Так, опять 99-я, синяя. Грохот коробки непонятный. Нашел причину. Рукожопый мастер дома менял сцепление. Примерно вот так вот, блядь, это выглядит. И вот так. Из-за вот такой херни, блядь, пришлось, блядь, 3 раза коробку снимать и 2 раза разбирать, собирать. Так что на будущее, кому интересно, чтобы знали. Рукожопые мастера ставят наоборот диски сцепления. Спасибо.